Итак, ремонт матраса. В свое время я уже заплел матрас, потому что ему уже 5 лет, и вот эти пружины продавились через войлок и мешали уже спать. Мяли бока, так сказать. Переплел, поспал чуть-чуть. Все равно мешают вот эти пружины. Взял войлок, купил 3-миллиметровый такой, полоски сделал и между пружинами вплел. Поспали мы немного с женой на матрасе таком, и все чудесно, вот эти пружины уже не мешают. Сейчас я еще несколько полосок сделаю, тут с края не буду, они не надо совсем. И все, и будет матрас практически как новый. Хотя этому матрасу уже 5 лет, и новый как-то покупать еще рановато. А так будет служить еще лет 5, я думаю, не меньше. И еще переплетал нить при помощи вот такого крючка. Вот такую нитку купил, довольно-таки прочная, хотя и тонкая, но сюда ее толщины будет достаточно. Приплетал при помощи крючка и много делал узлов. Дело в том, что, как по мне, то лишние узлы не будут никогда. Ну и так дальше. Тут не буду, тут подушка, если развернем ноги, тут оно мешать не будет. Ну и надеюсь, таким образом матрас прослужит еще не 1 год и будет радовать нас всех домашних.